Кто тушит, я в рот ебал. Ну а кто виноват, ребята? Я что виноват? Я в рот ебал, блядь. Иван тушит, блядь. На, ёпта, возьми пауэрбанк. Иди разжигать, ёб, дебила, нахуй. А кто тебе еще... Нахуй ты мне дал пауэрбанк? Пошла нахуй, еда, блядь. Пошла нахуй, это рыба ебаная, блядь. Это что, не буду готовить, нахуй. Пизду долбоеба ебаного. Ну пиздец, это все из-за Таха, он нихуя не пьет ничего, он обещал нам. Вы охуели, я не пью, бля, Ты обещал.